Продолжаем эфир на самом крымском в мире радио «Крым Реалии». У микрофона все еще Сергей Громенко. Группа родителей на аннексированном полуострове обратилась к лидеру регионального отделения партии «Коммунисты России» Леониду Грачу и даже российскому президенту Владимиру Путину с необычным призывом помочь в возрождении в Крыму школьного образования на украинском языке. Как обстоят дела с равноправием русского, украинского и крымско-татарского языков на полуострове? Почему проблемы отсутствия украинских школ в Крыму озаботились только сейчас? И реально ли возродить украиноязычную гимназию Симферополя? Об этом мы будем говорить в ближайшие 40 минут. Ну а в начале, конечно, то самое сенсационное обращение, опубликованное в газете «Искра правды» номер 5 от 20 февраля 2020 года. Наберитесь терпения, это стоит того, чтобы быть услышанным. Итак, верните нам украинскую гимназию. Прошло почти 6 лет перехода Крыма в Россию. За этот период времени что-то было хорошее, а что-то и плохое. Большая проблема, которая всплыла за это время. Крымские власти закрыли все украинские школы, украинские детские садики, украинский театр, украинскую гимназию, украинскую газету. Это в то время, когда на полуострове проживают более 500 тысяч украинцев. Такого не было даже во время войны. Все это свидетельствует о том, что в Крыму начался этноцид украинцев, нарушаются их права на обращение, культуру, вероисповедание. Украинцы Крыма внесли достойный вклад в развитие полуострова и вносят его сейчас своим самоотверженным и честным трудом. Мы гордимся такими украинцами-коммунистами, как Лутак, Кириченко, Макаренко, Грач и многими другими, при жизни и работе которых Крым достигал высшей точки величия и своего развития. Интенсивно работали 2 аэропорта в Симферополе. Заводы, фабрики, колхозы и совхозы, отдыхали миллионы людей. На полях паслись тысячи коров и овец. Крым поставлял по всему Союзу персики, абрикосы, вино, яблоки, курятину, крольчатину, виноград. Ни один из отдыхающих не уезжал из Крыма с пустыми руками. Именно коммунист Грач был одним из инициаторов внесения в Конституцию Автономной Республики Крым 3 государственных языков – русского, украинского и крымско-татарского, которые являются равнозначными и действуют во всех сферах одинаково. Так неужели наши дети не могут учиться, разговаривать, читать и писать на родном языке? Почему власть делает все для того, чтобы уничтожить все украинское в Крыму? Как же дети будут говорить, писать, читать на родном украинском языке, если нет школы, нет учебников, учителей и так далее? Это нарушение и ныне действующей статьи 10 Крымской Конституции. Получается, на бумаге и на словах все есть, а на самом деле ничего нет. Это нарушение прав и достоинства граждан. Во всех цивилизованных странах мира – США, Канаде, Германии, Австралии и так далее – национальные меньшинства имеют родные школы, театры, церкви, говорят, пишут, читают на родном языке. А почему у нас такого не может быть? Поэтому мы, родители украинских детей, просим власти Крыма, Министерство образования и культуры возродить украинскую гимназию, как было раньше, и открыть в каждом районном центре украинскую школу. О том, что гимназия нужна, свидетельствуют последние годы ее существования в украинском статусе. Желающих в ней учиться было 10-15 человек на место. Сейчас другое время, но возродить украинскую гимназию надо. И мы, родители, этого требуем. Нельзя детей лишать возможности учиться на родном языке. Мало, но еще остались учителя, которые знают украинский язык и знают, что и как делать, чтобы решить успешно эту задачу. Обращаемся к уважаемому Леониду Ивановичу Грачу, авторитет которого очень высок у крымчан, помочь нам в решении этого важного для нас вопроса. Обращаемся и к порядочным культурным россиянам содействовать и поддержать нас в решении этой проблемы. Нам всем надо понимать, что самое сокровенное у человека в жизни – это родные мама, речь и песня. И если нет этого у него, то человек живет неполноценной жизнью, не получает морального удовлетворения, а значит никого не будет любить и уважать. Президент России Владимир Владимирович Путин на Совете по русскому языку сказал, что никто не имеет права запрещать людям разговаривать, читать и писать на своем родном языке. Поэтому мы обращаемся к Владимиру Путину помочь решить нашу проблему с возрождением украинской гимназии и украинских школ на полуострове. Заранее его благодарим за это. Положительное решение этого вопроса покажет всему миру, что в Республике Крым уважают достоинство и права человека, что соответствует требованиям Устава ООН, а на полуострове процветают мир и дружба между народами. Мы любим русский язык и культуру, но мы и наши дети хотят учить и не забывать свою родную украинскую мову. Чем больше языков знает человек, тем он грамотнее, культурнее и порядочнее. Учите все языки, и мы будем понимать друг друга, ценить и уважать. А в Крыму будет мир и согласие между народами. Вот такое вот сообщение, довольно неожиданное, как для нынешней ситуации в Крыму. И с нами на связи Ленура Ингулатова, крымский юрист и правозащитник, с которой мы и поговорим о состоянии обучения на родных языках на полуострове в последнее время. Ленура, здравствуйте. Добрый вечер. Итак, совершенно правомерно, со ссылкой на действующую в Крыму Конституцию, ряд граждан
напоминает крымским властям, что вот крымско-татарский, украинский, русский язык пользуются, согласно этой же Конституции, равными правами, но вот нет с украинским языком никакого равноправия, оно только на бумаге, а так ни одной школы нет. Вот для начала вопрос о крымско-татарском языке. Есть ли аналогичные проблемы с получением образования на крымско-татарском языке? Или это касается только украинского языка, а крымские татары могут учиться на своем родном языке без ограничений? Ну, согласно действующему законодательству об образовании, все родные языки являются самодостаточными и равными по своему статусу. А любой родитель может написать заявление о том, чтобы его ребенок имел право обучаться полностью на родном языке в школе, либо же изучать отдельно как предмет. Мы сталкиваемся с такими единичными, однако обострение у нас начинается с февраля по сентябрь месяц текущего года, когда родители в устной форме сначала обращаются в администрацию школы с требованием о том, чтобы организовать такой класс. И здесь уже директор, либо завуч, представляющее лицо администрацию школы, начинает убеждать родителей, несмотря на какой-то язык крымско-татарский, либо же это украинский, о том, что ребенку будет сложно учиться на родном языке, понимать предметы, и тем более впереди еще ЕГЭ, до которых допустим, 10 лет. Мы подбадриваем родителей, говорим о том, что давайте хотя бы вы пишите заявление на обучение на родном языке в начальной школе, с 1 по 4 класс включительно. Затем ребенок все равно, он доберет вот эти предметы, которые запугивает администрация, что они не смогут ЕГЭ сдать. В принципе, как я и мои коллеги говорим, что в России нет национальных школ. В России есть школы с обучением на русском языке и, допустим, с крымско-татарским языком обучения, украинским, то есть и так далее. Обучение проводится до 9 класса, это когда все предметы на родном языке. А затем с 10 по 11 класс на государственном, на русском языке. Когда родители сталкиваются с такими проблемами, как когда их склоняют, манипулируют, искажают факты, проблемами обучения на родном языке, то мы всегда говорим, пишите обязательно все в заявлении в письменной форме. Потому что здесь уже и лукавит сама администрация, есть учебники, есть кадры. У нас в Крыму выпускают ежегодно преподаватели украинского и крымско-татарского языка. И поэтому, чтобы как-то защитить свои права, иметь аргументы, это обязательно надо написать заявление. Да, допустим, недавно буквально сталкивались с тем, что родителям отказывали и прямо в открытую говорили, идите в 44-ю школу или 42-ю с крымско-татарским языком изучения. А в других школах, допустим, по Симферополю отказывают в принятии заявления. По украинскому языку намного хуже ситуация, как мы можем мониторить, потому что люди, в принципе, опасаются где-то проявлять свою этническую идентичность. И даже элементарно организовать не обучение, а факультативные занятия, неурочные занятия по украинскому языку и литературе, это проблематично. Директор говорит о том, что в школе нет украинского языка как предмета, и факультатив невозможно открыть в неурочную деятельность. И многие родители отказываются даже от внеурочной деятельности по украинскому языку и литературе. Ленура, я прошу вас остаться на линии, потому мне говорят, что у нас есть звонок из Феодосии. Добрый вечер, вы в эфире. Если можете, представьтесь и задавайте ваш вопрос. Да, добрый вечер. Да, у меня вопрос такой будет, даже сначала не вопрос, а сравните, насколько более цивилизованный подход в Российской Федерации к национальному вопросу по сравнению с Украиной, где все угнетается и подавляется. И вопрос следующий. Как вы считаете, после развала Украины, какая часть областей добровольно захочет войти в состав России? Спасибо вам за ваш вопрос. Относительно второго, когда у нас будет когда-нибудь обсуждаться геополитическая судьба и Украины, и России, будут соответствующие эксперты, мы обязательно этот вопрос им переадресуем и поговорим. Войдут ли какие-нибудь части Украины в состав России, или войдут ли какие-нибудь части России в состав Украины? Вопрос отложим на будущее. А первое замечание действительно, Ленура, вы как юрист и правозащитник, который имеет возможность сравнить, действительно ли получается так, что в украинском законодательстве жестче требования к языкам национальных меньшинств, чем, скажем, на территории России? Или все-таки в Украине не так все страшно и печально?
Если исключительно формально подходить, то у нас провозглашается о том, что каждый имеет право на обучение на родном языке. И вот это количество, формируемое для открытия класса, оно не регулируется законодательством. Минимальное количество учеников необходимо для того, чтобы открыть класс. Допустим, будет это 3 заявления, 1 заявление, 28, оно нигде не указано. То есть для того, несколько родителей хотят, чтобы их ребенок обучался на украинском языке, полностью предметы. Достаточно 5, 6, может быть даже 2 заявления. Но исходя из возможностей школы, администрация будет открывать такой класс, потому что они обязаны реагировать на такого рода заявления. А в Украине, насколько я помню и насколько знаю, не изменилась, возможно, ситуация. Для того, чтобы в сельской местности организовать обучение на родном языке, необходимо было 5 заявлений. А в городе это 8 было заявлений. То есть если будет это меньше, чем 4-7, то могли вполне реально отказать от организации обучения на родном языке. Понятно. И вопрос в продолжении первоначальной темы. С 2014 по 2019 год, если можно проследить в динамике, ситуация с обучением на нерусском языке, то есть украинском и крымско-татарском, она в целом улучшается, ухудшается или остается без изменений? Такую динамику, к сожалению, не могу вам сейчас проследить, но то, что классы закрылись с начала 2014 года, 2015, в начале этого переходного периода, это факт. То, что нет обучения полностью до 11 класса, до выпускного, отсутствует в российском законодательстве. То есть ребенок имеет право обучаться только до 9 класса. Потом же может изучать как предмет. В Украине, если мне не подводит память, можно было сдавать даже на родном языке выпускные экзамены. Да, и у нас мы видим, что сокращаются не только в школе классы. Допустим, особенно это касается тех районов, где дисперсное проживание представителей этнических групп, допустим. А вот в таких районах, где много проживает тех же крымских татар, то там, в принципе, тенденция, она практически неизменная остается. А в Симферополе немного у нас натяжка идет, и родители не всегда могут добиться своих прав касаемо открытия классов на родном языке обучения. Что ж, огромное вам спасибо за ваш комментарий. Напомню нашим слушателям, что это была Ленура Янгулатова, крымский юрист и правозащитник, которая с места сообщала о том, как обстоят дела с обучением на родных языках на территории Крыма. А теперь с нами на связи Алена Попова, представитель Украинского культурного центра в Симферополе. Алена, здравствуйте. Доброго вечера. Итак, Алена, смотрите, тут какая ситуация. Группа родителей украинских детей заявляет о том, что требует от власти Крыма через посредничество и Леонида Грача, и даже Владимира Путина необходимости вернуть украинскую гимназию и в идеале в каждом районе по украинской школе. Мы знаем, что на сегодняшний день нет ни одной школы, в которой полностью бы велось обучение на украинском языке, и есть определенные трудности с изучением этого языка как факультативного. Но внезапно оказывается, что с этого учебного года в Севастополе, как сообщает первый севастопольский телеканал, а именно в школе номер 37, большинство украинских детей выбрало все-таки класс обучения на украинском, и в каждом потоке есть по классу, в котором они обучаются. Давайте мы послушаем небольшой сюжетик, вырезки из этого сообщения первого севастопольского, где Татьяна Четверякова, учительница, и Катя Денисевич, ученица, рассказывают, как это все происходит. Так, у нас есть техническая проблема, мы попробуем сейчас ее решить, но в любом случае, если очень коротко, то в начале, в январе уже прошлого года, севастопольские власти заявляли о том, что теоретически возможно запустить обучение в Севастополе на украинском языке факультативно, и вот из того сюжета, который мы получили, сюжет датирован ноябрем ноябрем прошлого 2019 года, речь идет о том, что все-таки обучение запустилось. И вот скажите мне, можете ли вы предположить, почему в Севастополе власти пошли на
удовлетворения этой потребности украинских детей в украинском языке обучения. Пусть там факультативно, пусть немного, но есть. А вот в Симферополе с этим делом так трудно, что родители вот пишут коллективные письма в газету. Ну, ви знаєте, складно щось сказати про Севастополь, бо я чула цю новину, але хотіла от теж разом з вами послухати сюжет і якісь підробиці, щоб були. О, отлично. Мне говорят, что у нас сюжет уже есть, поэтому давайте мы его все... Нет сюжет? Есть сюжет. Давайте слушаем сюжет. Читаємо всі разом. Папір, літній, крісло, радість, осінній, хліб. Молодці. Мы общались с детьми на первом уроке. У детей есть украинские, у всех этих детей есть украинские корни. Все их бабушки, дедушки и прабабушки живут на Украине, в украинских, как правило, селах, далеко в деревнях. И когда они отправляются на каникулы, там они говорят на украинском языке. Сейчас это говорение, это развитие речи и заучивание новых украинских слов и общение на украинском языке. Мне очень нравится, что украинский язык очень мелодийный. Мы проходим сейчас букву И, кінь, ліс, світ, Іван, Іра, Індія. Это слова по украинскому языку. Итак, напомню нашим слушателям, что это школа номер 37 в Севастополе, где украинский язык в качестве факультатива выбрали в каждом потоке и набрали по классу. По сюжету не видно, сколько там именно детей обучаются, но тем не менее они есть, и вот даже целая учительница начальных классов. Вот повторяю свой вопрос, вот почему в Севастополе да, а в Симферополе нет? Неужели в Симферополе нет стольких же детей с украинскими корнями? Ну, дійсно, дітей багато, але немає, може, ініціативи, яка б привела до відкриття цих класів, ну і загалом уже якихось шкіл. Але ж, знову ж таки, з сюжету, ну, дивно, що нема цифр, якоїсь статистики, дійсно, а скільки тих дітей? Може, це один клас, де навчається 5 дітей, і вже клас може після цього дійсно вивчати навчатися українською мовою, тобто не тільки вивчати українську як предмет, а може саме бути окремим таким класом. Якщо я не помиляюсь, може там якісь є інші рамки пов'язані з тим, які мають право класи відкриватися, скільки потрібно дітей. Може там трошки інше. Я зараз не готова сказати, тим паче, що в Севастополі, може, там свої правила. В Кримі, Сімферополі вони ж трохи користуються іншими своїми правилами. І от, наприклад, та статистика, яка є по, значить, 18-19 рокам, тобто, ну, минулому навчальному року на сайті Мінобраза Криму, там говориться про скорочення і дітей, які вивчають українську мову, і скорочення шкіл, де були класи українські. І тому тут, ну, обратна динаміка, так можна сказати. Тут треба вивчати цю ситуацію, ну і не хотілося б от ставити питання от в такому порівнянні, чому там так, а чому тут не так, поки не зрозуміло, як воно було. Бо дійсно, от, знову ж таки, повернусь до цього, щоб відкрити клас, потрібно бажання батьків, дітей, потрібні заяви, і потрібно, зрозуміло, потрібно, щоб школа, ну теж директор, адміністрація, ну, відгукнулись на ці заяви. Поки ми не бачимо такої ініціативи, ми не бачимо бажання. Тут дві причини, на мою думку. Це, по-перше, страх і небажання батьків складати для своїх дітей якихось складнощі при навчанні, подальшому навчанні. І, по-друге, це апатія. Апатія, от та сама апатія, яка, ну, от зв'язує руки, не дає можливості щось робити в цьому напрямку, не довіри до того, що їм хтось допоможе. От я так почула, що в ефірі була пані Лінура, з якою я теж знайома, і знаю про батьківську ініціативу, яку вони запускали, чи в минулому, чи вже позаминулому році, я вже не пам'ятаю. І тоді дійсно ми стикнулися з тим, що ну не хочуть наші українські
батьки брати участь у цих ініціативах, тобто їм можуть допомогти юридично вирішити це питання, правову допомогу можуть надати, але нема тих, кому вона потрібна. Ну вот, на жаль, такая ситуация. Что ж, большое вам спасибо за ваш комментарий. Напомню нашим слушателям, что это была Алена Попова, представитель Украинского культурного центра в Симферополе. А сейчас с нами на связи Ольга Тимошенко, директор общеобразовательной школы номер 309 в Киеве и бывший директор украинской школы в Евпатории. Ольга, здравствуйте. Добрий день. Итак, группа детей, вернее родителей детей украинского происхождения в Симферополе обратились с открытым письмом через коммунистическую прессу с требованием в буквальном смысле возродить украинскую гимназию в Симферополе и открыть по украинской школе в каждом районе. Вот представим себе, что эта инициатива не инспирирована коммунистами, неизвестно для какой причины, а вот действительно имеет такое место. Почему вот сейчас, почему в 2019, вернее, что же в 2019, я живу, почему в 2020 году, 6 лет спустя после того, как над Крымом развиваются российские флаги, эта проблема забеспокоила? Неужели тамошние украинцы соскучились по украинскому обучению? Ну, справа в тому, що це проблема не цього року. Я в Києві з 2014 року, і з 2014 року діти з Криму навчаються в нашій школі за екстернатною формою. Їх досить багато. Це буває часом 60 дітей на рік. Тому б я не сказала, що їх це питання тільки зараз хвилювало. Ні. Вони приїжджають і вони розказують про те, що вони дуже часто звертаються до адміністрації школи з проханням відкрити український клас, хоч якогось рівня, хоч як додаткові послуги, хоча б після уроків. Але адміністрація школи, бажаючи догодити вищому начальству і сказати, що в нас проблем немає і всі хочуть у нас вчитися тільки російською, звичайно, ці ініціативи відкидає під різними приводами абсолютно. Я це знаю абсолютно точно, я це чула багато разів із уст тих батьків, які приїздять навчати дітей в Україну. А вот можете ли вы предположить, пусть даже это будет чисто гипотетически, что верховная власть российская в Крыму все-таки возьмет и из каких-то своих целей и пойдет на воссоздание украинской гимназии? Или украинская гимназия это уже настолько бренд, что российская власть просто не рискнет к нему прибегнуть? А ми знаємо, що якщо це навіть зроблять, то це дуже страшно, тому що це фарисейство, лицемірство чистої води. Ми розуміємо, для чого це буде зроблено. Ніколи не повірю в те, що це буде зроблено щиро, з якого боку це не робилося, тому що це нікому не потрібно, а тільки для того, щоб надіти шаровари там і потанцювати ГПК, як завжди було ще в ті часи. Або інша тут ще є причина, знаєте, не все ж можна відслідкувати, наприклад, скільки дітей навчається в Україні. А так можна зібрати всіх в одну купу і вже знати точно, де є небезпека і де треба її шукати. И вот такой вот к вам вопрос, если можете предположить, почему в Севастополе, несмотря на то, что там, в общем-то, этнических украинцев меньше по переписи, чем на территории Автономной Республики Крым, и почему там российская власть чувствует себя более уверенно, все-таки вот в 37-й школе, как свидетельствует репортаж Первого Севастопольского телеканала, открыли факультатив для украинских детей. А вот в Симферополе, где украинцев никак не меньше, чем в Севастополе, все упирается в противодействие. В Севастополе уже не боятся украинского влияния? Или, может быть, я как-то превратно понимаю мотивы? Ну, Севастополь завжди відрізнявся більшою свободою, ніж вся інша територія Криму. Їм було більше завжди дозволено, більше там було ініціатив, і вони більш вільні дійсно. Це було у всі часи, і навіть до анексії так було. Вони були такі більш ініціативні, і тут залежить все від адміністрації. Тобто це ж не заборонено законодавством.
все залежить від того, як ставиться до цього начальник управління, як ставиться до цього директор школи. І якщо вони знайшли можливість таку, то вони, певно, підтримали цю ініціативу. А можливо, просто журналісти в інших містах про це не знають, що є така ініціатива. Можливо, це не досліджувалось, можливо, це просто так відомий одиничний випадок, а їх, можливо, набагато більше. Что ж, вполне возможно, поэтому эту тему мы оставляем открытой и будем следить за ней и дальше. Большое вам спасибо за ваш комментарий. Это Ольга Тимошенко, директор общеобразовательной школы номер 309 в Киеве и бывший директор украинской школы ВИФ Паторий. А сейчас с нами на связи Валентина Потапова, глава Центра гражданского просвещения «Альменда». Валентина, здравствуйте. Здравствуйте. Итак, группа родителей детей украинского происхождения обращается через коммунистическую партию «Коммунисты России» с открытым письмом с требованием к властям возродить украинскую гимназию в Симферополе и по каждой школе в каждом районе Крыма украинском. Вот, по вашему мнению, это какой-то такой жест отчаяния людей, которым действительно это нужно? Или тут есть какая-то тонкая многоходовочка политическая? Я бы, конечно, говорила о тонкой политической многоходовочке, потому что 6 лет намеренно уничтожать все украинское в Крыму, и вдруг, откуда ни возьмись, взялась группа родителей, которая обращается к коммунистам Крыма с просьбой прекратить этнокультурный геноцид у украинцев, мягко говоря, странно. Тем более, что нам нужно помнить, что 19 апреля и 19 декабря было подтверждено в 2017 году, Генеральная ассамблея ООН приняла резолюцию, в которой требовала, чтобы Россия обеспечила обучение украинским и крымско-татарским языком на полуострове. Мне кажется, что это такая очень хорошая такая игра, при том, что, вроде бы, как бы мы по-прежнему не подчиняемся резолюции ООН по Крыму, потому что это наша территория, но внутри нашей территории возникла ситуация, когда сами люди просят. Я еще хорошо помню Советский Союз, когда у нас очень многие вещи делались по просьбе трудящихся. Вот мне это, честно говоря, напоминает как раз-таки по просьбе трудящихся. С целью не подпадать под санкции ООН, будет же таковое случаться из-за нарушения предписаний по украинскому и крымско-татарскому языку. Я вас правильно понял? Да, мне кажется, что это именно с этим связано, хотя после резолюции 2017 года в Крыму был проведен опрос, всекрымский опрос, о том, сколько детей желает обучаться на украинском языке и сколько детей желает обучаться на крымско-татарском языке. В мае 2018 года должны были быть опубликованы результаты этого опроса, но, к сожалению, мы их не увидели ни на сайте Министерства образования Крыма, ни в других публичных каких-то официальных документах. Хотя неофициально нам из Крыма приходили такие фотографии документов, как, например, родители в детских садах отвечали. Так вот, в детском саду из 24 детей, которые в детский сад входили, из них 13 родителей написали, что они хотели бы, чтобы их дети обучались на украинском языке, и это поселок Гаспро. Вот чтобы вам было понятно, что даже это не степной Крым, а это как раз-таки южный берег Крыма, недалеко от Ялты. Вот мы ждали, что какие же официальные цифры покажет Министерство образования Крыма, но этих цифр мы не дождались. Это был май 2018 года. Сегодня у нас март 2020 года, скорее всего, в политической сфере что-то произошло, что заставляет сегодня Крым делать такие неожиданные обращения трудящихся. Я не могу сказать, хорошо это или плохо, потому что да, мы хотим, чтобы украинский язык вернулся и украинская культура вернулась в Крым. Мы очень хотим, чтобы хоть немножечко приоткрылась эта дверь.
И чтобы в связи с этим исчез страх. Вот я слушала предыдущих выступающих. Мне кажется, что вот это необращение, оно вызвано страхом показать, что да, я хочу, чтобы мои дети учили украинский язык, и дети, соответственно, тоже боятся это показывать публично. Вот мне кажется, что это позволит нам немножечко снизить уровень этого страха. А вот то, что касается, как будет работать эта школа и не станет ли она площадкой для пропаганды, ну, это очень большой вопрос. То есть вы думаете, что, скорее всего, украинскую гимназию или хотя бы украинскую школу все-таки откроют? Я думаю, что да. Мне кажется, что действительно Россия в последнее время достаточно серьезно проигрывает на международных площадках, и санкции продлеваются. Наверное, что хотя бы в этом вопросе они ждут ослабления. Но я хочу вот те опасения, про которые я говорю. У меня есть примерная программа по учебному предмету украинской литература, которая сделана по ФРОГЗу, в федеральный государственный образовательный стандарт. Так вот, я вам зачитаю фразу из этого стандарта. При составлении программы по предмету украинская литература было учтено, вот здесь внимание, что украинская литература в общем мировом контексте является свидетельством высокой духовной и цивилизационной развитости русского народа, неотъемлемой частью национальной культуры. Понимаете, если бы слово было бы российского народа, все было бы нормально. Но когда в этой фразе пишется русский народ, это означает, что украинский народ и украинская культура теряют статус вот этого народа и статус, автономный статус. И мы здесь снова сталкиваемся вот с этим известнейшим мифом о том, что украинцы – это малороссы, это часть русского народа. Так вот, если дети будут учиться по программам, где было вот то, что я зачитала, учтено, то боюсь, что мы получим больше вреда, нежели пользы от такого обучения. И последний к вам вопрос. В ходе программы нам позвонил некий житель Феодосии и заявил, что, по его мнению, в России к вопросу об учении на национальных языках относятся более лояльно, чем в Украине, где сейчас, значит, русский язык, ну, будем считать это так, русский язык угнетают. Вот вы, как специалист, можете нам сказать, где проще получить образование на родном языке? На украинском в России или на русском в Украине? Я очень внимательно слушала вашу сегодняшнюю программу, считаю, что она очень нужна вот именно в таком разрезе. Я могу сказать однозначно, что в России сегодня нет национальных школ вообще, а есть образовательные учреждения, реализующие этнокультурный компонент. И вот среди этих образовательных учреждений есть 5 групп. Из 4, там, где вообще идет обучение на украинском, на национальном языке, украинской школы нет ни одной. И есть только одна школа, вот вдумайтесь, на всю Россию, которая относится к 5-й группе вот этих образовательных учреждений. Это учреждения со структурными подразделениями культурно-образовательных центров. То есть это не обучение на украинском языке, а это культурный центр, куда дети ходят по желанию. Вот есть грузинские, есть армянские, есть китайские, есть корейские, есть всякие школы с образовательным этнокультурным компонентом, кроме украинского. Поэтому я слышала этот звонок, и, честно говоря, он меня возмутил. Потому что количество национальных школ в Украине, это, иногда, знаете, даже кажется, что их занадто, да, что их много. Особенно, когда мы смотрим там на Закарпатье или другие районы Украины. Но это право людей, которые реализуются в Украине.
Что ж, большое вам спасибо за ваш комментарий. Напомню нашим слушателям, что это была Валентина Потапова, глава Центра гражданского просвещения «Альменда». И завершая эту программу, я хочу заявить, что до ее начала мы связались с заместителем председателя Центрального комитета и секретарем Центрального комитета партии «Коммунисты России» по информационной политике Сергеем Маленковичем. И в телефонном разговоре он сказал нам, что инициативу, проявленную здесь на месте с публикацией этого заявления в Центральном офисе в Москве, руководство партии не поддерживает и будет разбираться, почему такая позиция была озвучена. Если Центральный комитет Коммунистической партии «Коммунисты России» сочтет нужным проинформировать нас об этом, мы с удовольствием это сделаем. Сейчас я благодарю всех наших слушателей за внимание. Напомню, что для вас работал в студии все это время Сергей Громенко. О том, будет ли возрождена украинское образование и украинская гимназия в Крыму или нет, оставайтесь на связи. Самое крымское в мире радио после короткой паузы вновь вернется в эфир. 21 сентября 2015 года вы впервые услышали «Радио Крым Реалии», а мы впервые вышли в эфир. Каждый день мы готовим новости, ток-шоу и авторские программы. И все потому, что крымчане имеют право знать. В эфире «Радио Крым Реалии. Крымский вечер». Мы продолжаем нашу работу в прямом эфире. Елена Римовская, Сергей Громенко в этой студии. И тут можно напомнить, что на прошлой неделе у нас был такой большой радиомарафон по случаю 26 февраля. И как раз во время этого марафона мы транслировали выступление президента Украины Владимира Зеленского, где он, в частности, заявил о том, что в Украине теперь на официальном уровне будет отмечаться день 26 февраля как день сопротивления крымчан оккупации Автономной России. Республики Крым и города Севастополя. Да, и вот под конец этого дня появился соответствующий указ Владимира Зеленского, и сегодня у нас есть возможность рассказать вам, как отреагировали на этот указ в аннексированном Крыму, даже вот, можно сказать, в Совете Федерации России. Итак, сенатор от аннексированного Крыма предложил отмечать так называемый День освобождения Крыма от оккупации Украины. Сергей Цеков рассказал о своей инициативе на очередном заседании Думы русской общины Крыма. Он напомнил, что президент Украины Владимир Зеленский подписал указ об установлении Дня сопротивления оккупации Автономной Республики Крым и города Севастополя. Что же сказал Сергей Цеков? Далее цитата, название даты, которую учредил своим указом пан Зеленский. Это цитата сейчас. Это очередная попытка исказить историческую правду о событиях так называемой Крымской весны. Митинг 26 февраля, организованный верхушкой организации Меджлис, это, продолжаем цитату Сергея Цекова, президент Украины в своем указе громко именует митингом в поддержку территориальной целостности Украины. И говорит Сергей Цеков о том, что якобы, я даже не знаю, Сергей, вот как это сформулировать, потому что мне повторять вот эту фразу «оккупация Крыма Украиной» как-то даже К сожалению, неудобно. если ее не произнести, потеряется вся соль предложения Сергея Цекова. Итак, Сергей Цеков говорит, что Крым, если и был оккупирован, то вовсе не Россией, а именно Украиной. И эта оккупация, которая, по мнению Сергея Цекова, длилась десятки лет, принесла Крыму существенный ущерб, который, а вот теперь внимание, я думаю, тут самое главное, по самым скромным оценкам составляет порядка 2,5 триллионов рублей. Конец цитаты. Тут, наверное, можно напомнить, да, что вот с прошлого года считают российские власти в Крыму ущерб от так называемого нахождения Крыма в составе Украины, считают, пока конкретных цифр не называют всегда как минимум столько-то. Вот никак не могут подсчитать. Говорили даже о том, что вот, наверное, будут считать вот начиная с 1954 года, но возникли там какие-то проблемы, не знаю точно, что считать. В любом случае стоит вот подытожить, что Сергей Цеков на вот этом заседании Думы русской общины Крыма сказал, что 27 февраля надо отмечать день, когда крымчане при поддержке России встали на путь самоопределения. 27 февраля, я напомню, российские зеленые человечки, в частности, захватили крымский парламент. И Крымский совет министров. Ну что ж, Сергей Цеков есть Сергей Цеков. Посмотрим, пройдет ли эта инициатива дальше. Продолжаем рубрику «Реакция российских чиновников» или даже, не знаю, крымских
чиновников подконтрольных России на заявления, которые звучат в Киеве. Депутат Госдумы из аннексированного Севастополя Дмитрий Белик прокомментировал отказ Киева праздновать День Победы. Сказал, что это аморально. Речь идет о Дмитрии Белике. Итак, Дмитрий Белик назвал позицию официального Киева в отношении празднования Дня Победы бесчеловечной и аморальной. Напомню, что так он прокомментировал изданию РИА Новости заявление главы МИД Украины Вадима Пристайки об отказе официальных властей Украины праздновать 9 мая. Тут можно напомнить, что в интервью телеканалу «Украина-24» министр иностранных дел Украины заявил, что, цитирую, «позиция наша сейчас остается такой, какой она есть. Нет, мы не собираемся праздновать 9 мая в Москве. Мы, как и весь европейский континент, через 75 лет готовы понять, почему произошла эта трагедия, готовы друг друга простить. Мы считаем, что именно в эту сторону должно идти празднование. Это должно быть празднование того, что, наконец, континент находится в течение 75 лет, если не считать наши 6 лет войны, в относительном мире. Напомню, это было заявление Вадима Пристайка, министра иностранных дел Украины. А Дмитрий Белик, в свою очередь, заявил, цитирую, «Украинская элита навязывает Зеленскому политику отрицания очевидного исторического факта. Советский народ победил фашизм. Русские, украинцы, казахи отдавали свои жизни на фронтах Великой Отечественной войны. То, что сегодня происходит в головах украинской элиты, это не политика. Вопрос победы над фашизмом не может быть предметом политических игрищ, господин Пристайко, и он предает память своих предков». Конец цитаты Дмитрия Беликова. Напомню, что это депутат Госдумы после выборов в незаконно аннексированном Крыму. Да, из Севастополя. И тут стоит воспользоваться тем случаем, что Сергей Громенко у нас историк, и спросить, почему в Европе такой больший упор делают на 8 мая, а не на 9 мая, как в России. Очевидно, это связано с вопросом о том, что является главной ценностью современного мира. Вот в Европе решили, что главной ценностью является мир как таковой, и жертвы, которые были понесены в ходе этой войны, они имеют большее значение, чем факт победы, территориальных претензий и тому подобное. А вот в России законсервировалась вот такая вот позднесоветская ситуация, когда самое главное — это сам факт победы. Отсюда вот это вот «можем повторить», «мы за ценой не постоим», все эти пышные торжества и празднества, в результате которых мало обращают внимание на жертву среди мирного населения, совершенно пытаются вымороть из истории тот факт, что первые 2 года войны с 1939 по 1941 Советский Союз был союзником Гитлера и тому подобные вещи. Поэтому на сегодняшний день, конечно, россияне будут, жестоко даже защищать свою позицию по победе, потому что эта победа вот то единственное, может быть, что в современной России вот является таким стержнем гуманитарной политики. По всему остальному есть вопросы, а поэтому у них не может быть разногласий. Движемся дальше. Спасибо, Сергей. Тут есть еще просто новость, которую нам надо обязательно успеть прочитать, раз мы столько времени уделяем теме коронавируса. Российские казаки из-за коронавируса запретили целовать иконы и руки священников. Казачий совет России, есть такой, издал приказ о запрете целовать иконы и руки священнослужителей в целях предотвращения распространения вируса. О приказе сообщает телеканал «Настоящее время» со ссылкой на РИА Новости. Атаман Геннадий Ковалев заявил, далее цитирую, «Запрещается целовать иконы, все связано с прикосновением к предметам массового поклонения. Вроде боремся с вирусом, он же распространяется воздушно-капельным путем через прикосновение. Наша задача предупредить, что это опасно, способствует распространению инфекции». Конец цитаты. Приказ, по его словам, носит рекомендательный характер и действует до тех пор, пока не исчезнет угроза массового заражения коронавирусом. Я со своей стороны хочу добавить, что один такой уже приказ был в 1771 году. Московский губернатор Долгорукий велел снять одну икону над вратами, которую народ целовал и через которую происходило распространение эпидемии чумы, а вот чума там как раз вот очень серьезная в Москве была. Ну, в общем, икону сняли. Но только вместо того, чтобы, я не знаю, помогло ли это победить чуму, но вот то, что из-за снятия иконы народ возмутился, перебил чумных лекарей и начался чумной бунт в Москве, это было точно. Поэтому вот надеюсь, что казаки, вот они хорошо продумали последствия своего решения.
Да, я даже не знаю, стоит ли еще что-то нам рассказывать после такого итога, но давай, вот раз мы сказали немножко о Дне Победы, о 9 мая, то успеем еще рассказать, что поезд-музей под названием «Эшелон Победы» в апреле приедет в аннексированный Крым, это вот, к слову, о праздновании 9 мая, 21 апреля отправится по территории Южного военного округа соседней России с концертно-выставочной программой в рамках празднования 75-й годовщины Победы во Второй мировой войне. Об этом сообщила пресс-служба ведомства. Ну, эшелон Победы проследует по всей территории Крыма, делая остановки в городах-героях. На каждой из 20 остановок для местных жителей будут организованы экскурсии. По экспозициям эшелона выступления военных артистов, городских, сельских, художественных коллективов. Ну, в принципе, а почему мы должны быть удивлены? Вот Победа. Думаю, это далеко не последняя новость, не которая в последний рамках 75-летия празднования Победы, мы об этом вам еще будем рассказывать. В общем, не переключайтесь, радио Крым Реалии скоро продолжит свой эфир.